Короче, что-то в моторе застучало. Думал, это клапана. Настроил, а стук тут никуда не ушел. В итоге пришлось вскрыть мотор. Ну, не мотор, а клапанную крышку. Скинуть распредвал. И вот что там вылезло. Сожрало кулачок. И на распредвале тоже ответная часть. Ну, сам по себе он уже как бы, в принципе, еще рабочий, но уже постель вся погрызанная. На самом распредвале на шейках тоже бороздки. Сейчас буду подкидывать новый распредвал. Ну как новый, бэушный, но живой. Вот. И посмотрим, что изменится. Так что вот она, возможная причина, если стучит в моторе.